Чому я вирішив вести блог? Я хочу зробити обзор на вечірський стендап, на стендап вечірки. На гумористичні вечірки. На вечірки, де присутній стендап. Все, що зв'язано з стендапом і з вечірками. Чого я вирішив саме сьогодні почати свій блог, так як сьогодні відкрити мікрофон у фанварі банка. З якого колись я починав. Я хотів би почати свій обзор. Звіт. Відеозвіт. Обзор. Як буде по українськи обзор? Я хотів би почати свій блог з Це... рівно треба сказати обзор. Санція метро КПІ, а це червона гілка, якщо хтось так говорив, чи українською червона гілка. А, і ви відразу побачите фан Зараз я точно вам покажу, щоб ви знали, не загубились. Обов'язково знайдете. Це станція метро. А там, якщо ви бачите, через дорогу фан-барбанку. Ситуация все... не, не но да, Снимать сам себя, самую Ти що казав? Маю виступати, то я не казав коли, я казав, що буду виступати. Це про жопу, а ви жовте? Ні, я на роботі. Скажіть, чого треба приходить фан Барбанка? Чого От, приходить? Ну я відео знімаю, це так як ви еротичний, тільки культурний. Відпочивав. Сети, шоти, лони, нові знайомства. Звісно, якщо ну, треба замовити тілочок пацане, ну... а ви можете організувати хлопцям дівчат, якщо вони прийдуть, скажуть. Звичайно, треба... а я. Сором... Якщо а є сором'язливі, хто до мене ходить, Та я бачу, він часто в трусах тут ходить, як в себе вдома. Якщо ви хочете познайомитись з дівчатами, приходьте, міша вас обов'язково познайомить. Кожний вівторок у групі ВКонтакті реєстрація на звільний мікрофон банк Барі Банка проходить з 11-ї години. Може, будь-який бажаючий. Треба тільки поставити плюс або написати своє ще. Ну і стендап. До смішний. Звичайно, стендап, і я зкинув обов'язково в коментарях, яка це група і як її знайти. Привет. Ма! Ма! Да, Здорово. мы сосемся. Привет. А с тобой так, вот ты... и. Ну да, Бояр. У нас с тобой иные связи. Как дела? Отлично, отлично. Да я покажу маме, чем ты делать. И мне только поцеловать. учти, что камера, камера работает. Он не просто так держит. Ну, мне нравится, что ведет Роман Зварыч, потому что пока он ведет, он не выступает. Она сейчас мне не даст дачи. И я понял. Давай. Блять. Спасибо, Паша. Мне нравится какой-то... Он не навязчивый. Мне это нравится больше всего. А частенько здесь как-то ситуативно собираются, когда даже если бы я не был более-менее с опытом выступлений, да, когда ты даже архивную шутку одну-две читаешь, она не заходит не потому, что ты там плох или материал плох, а потому что такое настроение, и как бы ты ничего не можешь поделать. Вот это не что, конечно, классно, то что комьюнити здесь собирается, вот с комиками можно пообщаться. Это отлично, проверить материал. И в целом, ну, привычно, даже та же самая банка, это тоже приятно. Мне, мне нравится, что приходят новые люди. Но не нравится, что эти новые люди иногда не заморачиваются и начинают выдавать первые мысли. Сразу? Я вам расскажу историю из жизни. Вот история из жизни, короче. Серьезно, не, та вам, вот такая время была. Та вам требовало там будет. Да, да. Или, да. Я, я, первый я в первый раз. Я проживаю в автосалоне Мерседеса. Да, да, раз. да. Раньше мы продавали Мерседесы, а сейчас уже никто не купляет. Але потому я что жив... я там их продаю. Но <laughs> я живу в Ирбине, Да. это на Бадовой Решил пройти тест на терпение. Читаю первый вопрос. Вы стоите на остановке, вашего автобуса нет уже 10 минут, на небе собирается туча. Блять, да пошел ты тест нахуй! Потерплю, пройду в следующий раз. Недавно так нахуярился, что у меня начал язык заплетаться. Во рту у подружек жены. Или друзей. Там ни хуй пойми. А у дома уже я помылся, было поздно, и я вышел так из ванной уже, все спрятали. Думаю, блядь, чем далеко? Лягу на пол. Вот лег на пол, а ночью на меня наступила жена. Думаю, блядь, сейчас будет ругаться, а все знают, что самое лучшее средство защиты это нападение. Я сразу ее, блядь, куда по помытому? Поставил на место. Пришел к выводу, что воспитание детей это полнейшее наебательство. Потому что вот задумываешься об этом, и сразу в голове миллион флешбеков. Вот это вот, сынок, будешь себя плохо вести, к тебе придет бабай. Вот это пиздеж, блядь. Будешь себя хорошо вести, к тебе придет тот, кто -то плохо себя вел, и даст пизды. Вот это вот, за маму, за папу, за бабушку. Блядь, пиздеж. Первая за встречу, вторая за дружбу, блядь. третья за любовь. Это знают все уже давно. Есть дорогое такси, очень дорогое. В Киеве оно называется лит такси у нас оно называется ВИП-такси. Я ездил в таком такси всего один раз. Всего один раз, и знаете, мне было очень некомфортно. Потому что, во-первых, мне постоянно было чувство, что человек сделал отложение, что он меня везет. Серьезно. Во-вторых, -во он был одет лучше, чем я. И в-третьих, знаете, ну вот, ну, даже если бы он поехал куда-то не туда, там, по своим делам, я бы ничего не сказал. Ну, реально, ему важнее, да, то есть... Ребят, еще такая информация о другой профессии, не о таксистах, а о новых полицейских. Вы знаете, что вот стать новым полицейским не обязательно до этого где-то ну, работать именно, заканчивать какое-то специальное образование, знаете, да? То есть каждый желающий может туда пойти. И вот чувачки на моем районе очень сильно напряглись. Дело в том, что новым полицейским стал курьер из местной пиццерии. То есть он знает номера квартир всех типов. Которые встречали его в 2 часа ночи и говорили Такой, чувак, хорошо, что ты пришел <плес> Ну, просто на, на более зрелую публику была шутка <плес> У меня фамилия швили, И те, кто немного разбирается в этимологии фамилии Как бы догадался, что я грузин Вы скажете, не похож Да, не похож Этим летом я не сказал грузинам свою фамилию, и они меня кинули на деньги. Я думаю, что если бы я сказал, они бы все равно меня кинули на деньги, но зато бы знали мою красивую фамилию. Да, я из тех парней, у которых нет гена безобоснованной лезгинки когда женщина, когда женщина поет, поет тебе «Есть у меня только ты, и я не отступлю». Вот плохо, вот. вот, когда она просто кондуктор в пустом троллейбусе, да? Окей. Вот. Okay. Хорошо, хорошо. Дальше. Саша Грей, я что за нее начал говорить? Просто, просто вот они врали, да, когда, когда молчали и говорили, что они не знают Сашу Грей, потому что все смотрят формы. Все. Я, я это знаю почему. Я встречался с девушкой, похожей на Сашу Грей. И вот все прям полились, Они такие типа улыбаться начинали. Типа, там, вот. И самый интересный вопрос, самый интересный вопрос, а у, она просто похожа, или у нее тоже есть эти суперспособности? Задал дед. Да? Вот. Спасибо, спасибо. А, прочитал недавно в журнале, а, прочитал недавно в журнале а, значит, что вот ребята с плохим зрением, ну вообще, в принципе, девушки чаще влюбляются, просто потому что. А, ты не видишь, ты не видишь недостатков своих партнеров, да? Вот и у меня минус два, и я начал присматриваться к жене. Думал, может, что-то вот. Но посмотрел ее красивые глаза и понял, херня это все и брехня. У нее же минус шесть просто. Спасибо. Сложно, да? Не записывал. Как вас зовут? Мальчишек. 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 по румынски немного обратился. Дима, вот Дима, представьте, вы будете ехать по шоссе, да, будет стоять рядом два билборда, на одном будет реклама нового сникерса, а на втором мужик прессовывать овце. Вот вряд ли вы обратите внимание на сникерс, типа, о, он теперь с писташками, а мужик трахает овцу 3 на 6 метра. Так вы выбор видел? просто, ну это же, ну это так все слава, да, этот мужик вряд ли будет ходить по клубу, говорить, что, поехали ко мне. И девчонка, я не поеду, я вообще не знаю, кто к тебе поедет. Ну не знаю, овца ездила. Ты не знаешь, от чего отказывается. Я очень люблю смотреть порно. И это никак не связано с предыдущей шуткой. Я не там увидел, поверьте. Не смотрю порно с животными пока еще. Ну все же... Чего вы так напряглись? Все мы знаем, чего это закончится. Каждый раз ты смотришь, что за и за бурясти видео. Так что мне осталось полгода. Полгода, и я увижу эту овцу. То, когда я приезжаю домой, не дай бог, не дай бог, я забуду кейс то излоточки. Это ж прям не знаю, это... Це... Така реліквія сімейна з благородного пластика воно передається з покоління в покоління. Не дай Бог, я забуду просто вертайся в Київ, забирай луточки і вертайся обратно в Братний Житомир. <плес> Київ 2016 год наші дні. Є uh... за yes, да, тубально, нормально, нормально. пошов. Ви спросите, як я попав в міркліше, я не знаю. наверное, я ізбраний. Кто-то там смеется, понимает, да, <связывается> ярые фанаты кино. Подходишь, знакомиться к трезвой девушке. Привет! Ты себя видел вообще? Отошел отсюда! Ну, с первыми все проще. Ты сидишь за баром, никого не трогаешь, ничего не ожидаешь, как тут сзади тебя пихают. Ты смотришь? А тебе. Привет! Красавчик какой! И все, тучи над тобой расходятся, на нее бит солнечный свет! Ваши улыбки и взгляды сверкают друг на друга. И вы начинаете общаться. Но. Блять, утопия какая-то. Вы замечали вот у продавцов травы вообще, не бывает никогда галимой травы. Не бывает такого, что ты приходишь, он говорит, ну если честно, блядь, половая ебаная отвечать. Ты как бы ну, все лучше уж соль в тесно оно как-то эффективнее будет. Ну не бывает такого. Это... Этот человек, который приходит, приносит вам траву, он прям, блядь, горд за свои продукты. Он такой, чувак, ты просто, ты просто понюхай, понюхай. Это, это, блядь, главный критерий для него, это понюхай, для тебя, как для братика. Мы уже, братья, братья, кореша, везде. Он говорит, как для тебя, пацаны, с Херсона, хуй знает, есть там, блядь, вообще трава или нет. Он говорит, замутили травы, травы, за 250 рубчиков, а? И дохуя ли, как для братика, братан. Это, блядь, самое, самое сочное. А я не разбираюсь. Я первый на жизни попробовал вообще. И он говорит, да ты, да ты понюхай, понюхай. Я нюхаю как бы, и я не разбираюсь, я говорю, Ну нормально. Он говорит, да ты шо? Да ты, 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 о, а потом, блядь, что за хуйня? А, оказывается, он перепутал пакетик. Это был на свай обычный, типа, ну, он по накурке. И вот вы представляете, насколько мне было бы неловко, если бы я сказал, охуенная тема, чувак. Охуенная. Сьогодні четвер, я йду на роботу, Вчора я пізно повернувся і пам'ять на телефоні закінчилася, я вже не став знімати е, репортаж. Відкритий мікрофон пройшов дуже непогано, дуже непогано, я очікував на гірше. Мене попросили бути ведучим вечором. Я не відмовився, мене довго переконувати не треба. Е, не сподобалось те, що багато виїжджають на Матюках. Я сам матюкаюсь під час стендапу. Але ну, якось в мене не знаю, не ті матюки. В мене якось вони вписуються. Ні, я згідний. Я згідний, що дехто може поспорити і сказати, баш, що да. ти піздиш. Просто, якщо є жарт, наприклад, так, є жарт, і в ньому є матюк, і якщо забрати матюк, і жарт все рівно лишається, просто він поганий, значить це поганий жарт, який матюк тільки підсилює. Якщо є матюк в жарті і забирається матюк і не має жарту, матюк має право бути в жарті. Зараз піднімемося до Сліжіні Єсу Сороки. Кращий телевізійний стендап-комік, як він себе називає. Привіт, Пісюндри. Привіт, привіт. Здорово. Здорово. Цікавляться тільки ті люди, знаєш, які виступали на відкритому мікрофоні. В банці. Ну, я типу, їх знімав, вони типу, кажуть, коли там буде на себе можна подивитися. Я думаю, я бля, ну значить вже зріці є. <різь> Давай так, стендап в Києві вже три роки відкриті мікрофони проводять, ком'юніті Київ, і вони весь час там, міняють місця, але все рівно стендапери міняються і треба десь виступати. Зараз куча площадок, зараз роблять в мамах катала, де робить. Bar. Red, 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 doors. Red doors. Я сьогодні туди хочу піти подивитись. А тут зварич стендап чойс робить. В Ірпіні був стендап, розумієш? Далі на Подолі, на Лівому березі вже роблять відкриті мікрофони. І де краще перевірити матеріал. Ти був Ти на багато площадку перевірив? Так, да, багато. Ну от я мама хохотала, Ну, то є в останній час у мене ще пауза така. Вийшов. Вийшов Вийшов інтернет. В я да, я рішив пробувати. Э, искать аудиторию там, потому что, потому что там больше аудитория, чем на открытии. Да, больше аудитория и перспектив, скажем так, больше. Ну, например, я такой человек прагматичный, мне важно видеть вершину и важно видеть что ты с этого имеешь? А хотелось бы иметь с этого день То, -то ты сейчас просто... Ну, не, я хочется, -то так -то тоже буду Да. Ну, не так часто, как раньше. Но ну, вот, например, раньше почему? Я когда работал с Шабановым, у нас были концерты. Тебе надо да. Выдать 30 минут материала. Где его нужно искать, просто, просто писать не получается, потому что, как у каждого человека, есть доля субъективизма в его мнении. Поэтому тебе надо где-то читаться, чтобы у тебя складывалась картинка, смешно это или не смешно. Поэтому я ходил по открытым микрофонам. Сейчас, когда я перестал работать с Шабановым, смысл мне ходить по открытым микрофонам. Негде вот это все, вот, скажем так. И для того, чтобы выступать, он там выступает, там, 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 его нигде не берут, он проверяется, его проваливается, что ему делать дальше. Я бы тогда, тогда в таком случае, я бы советовал выступать где только можно. То есть на разных, ну, то есть у мамы хохотала одна аудитория, в банке другая аудитория, там у стендап-тами у стендап, подпольного стендапа вообще третья аудитория. У товарища не аудитории. У... Ты ну, в себе в колледже, где ты выкладаешь? Я преподаю в Киевской академии медиа искусств. Стендап. Я преподаю стендап-класс, но суть в чем, это не отдельный, не отдельное направление. То есть есть ребята, которые обучаются рекламе, конкретно копирайтингу, и в них как вкрапление в курс копирайтинга идет стендап-класс, то есть 5 занятий. А чем им то поможет стендап? Вот я на уроках объясняю, почему копирайтеру нужен стендап. Ну, то есть что того, чтобы учить потому... стендапу, ты стендап просто пересекается с рекламой к примеру в том плане что вот у стендапа есть такая вещь как предпосылка в битах в рекламе есть такое понятие «инсайт». вот реклама построена на инсайте она чаще всего берет канских львов типа на фестивале И... А вот эти предпосылки, они очень похожи на инсайты. Поэтому если ты будешь писать хорошие предпосылки, ты будешь писать хорошие. То есть ты можешь всім сказать, да? Головне навчитись писать стендап, і тоді у вас буде виходить, получається, там, ситком, скичком, и, э, реклама. Да, имея уже дополнительные знания, конечно. А було таке, що от, в тебе там выпускники якісь, робили рекламу і там. Э, Вы бачили, какие зараз бегают собаки, <laughs> <laughs> такие предпосылочки на рекламу ну, я, ну, я, я не могу... понимаю собаки, начинается, вот ну <laughs> Не, я имею отношение только как раз стандарт классу. Я не знаю, как у них там проходит обучение на других предметах и вообще как, как они ведут себя на других занятиях. Я не знаю, не отслеживаю. Ну как ты выступаешь, вот ты стоишь, ты начинаешь, я помню, ты что в теле, типа, ты выходишь в Копарсе с микрофоном. Начинаешь читать, читать, Предпосылочка посмеялась, потом начинаешь ходить, после большой бита ты начинаешь ходить, далее <с> ходить, <escarp> а потом уже после другой бита ты раскрепощаешься и начинаешь руками его показывать. Это я пометил на фестивале. Ну да, Ч но тоже ты... ты... ну, все в мире. Не контролируешься, ну, есть. Mm -mm. mm -hmm. mm -hmm. есть какие-то вещи, которыми я подкрепляю. Там я вот ну, в отыгрыше, там, например, бывает, я знаю, вот я там когда говорил, типа, э, у меня есть проблема, я вот показывал, типа вот смотрите, вот она, я, я слащавый. Вот тогда показывал. В основном я не контролирую, но не знаю, да есть, есть проблема. Вот, вот, блядь, вот она. Была такая, что ты просто заигрывался, просто застендапывался и харкнул кость. Я не использую твои шутки, Точнее, твои фишки. В принципе, на этом все. Это был Денис Сорока, лучший телевизионный стендап-комик по версии mm стендапа. Що ти можеш з'явити? Які в тебе типи є? Я просто все не знаю. Та я не знаю, мені всі діти тут розповідають. Та похвали себе, ти в фейсбуці uh, ціле плалиш. Я в стендап-шоу на новому каналі участвував. До фіналу, фінал мені не взяли. Я лучший телевізіонний стендап-комік. Тобто за геки ще взяли, а тебе не взяли. А я мені пробуду. не взяли. Так, да, <рес> я особисто <пишу> для себе. <рес> ну, і... uh, лучший телевізіонний стендап-комік. По результатам Індепендент Стендап Festival. Я преподаю в Стендап в Академии, не знаю, можно ли это... Ты можешь сделать рекламу, если кто-то увидит, может кто-то захочет учиться. А... Да, да, если вы вдруг хотите заниматься стендапом, еще и узнать что-то о рекламе, научиться копирайтингу, там, арт-дирекшену, стратегии, там, куча других направлений, приходите в Киевскую Академию Медиа Искусств. Там будет он, и он, и он вас я много чего научит. Да. А, тут там можно дипломы показать Дениса и показать, что он был в Грузии. <laughs> Где еще? Похвастаешься? Нас Киев. Uh, <laughs>